принять участие в распределении доходной части бюджета, поскольку это деньги собраны от деятельности этой громады. И поэтому люди, как это называется принцип прямой демократии, как в Древней Риме, приходят и просто голосуют. Точно так же и здесь. Люди имеют право, мы считаем, и в других странах тоже принять участие, непосредственное участие в распределении бюджета города. Непосредственно. Как они распределяют? бывает, Уважаемые депутаты, на рассмотрение выносится проект решения про затверждение положения про подробное бюджетование по бюджету участия места Отойдем от этого сложного словосочетания, будем говорить в основном о бюджете части. Скажу еще следующее, что следующим пытанием, не амиссуют целевые программы э, про Эти два проекта, проекта решения взаимосвязаны, поскольку в самом положении раскрыты механизмы э, подачи э, проектов, в какой форме они подаются, как проводится процесс голосования, как проводится э, подсчет голосов, как проводится реализация. Э, а в самой программе расписаны финансирование и информационная кампания, скорее всего, мероприятие, которое направлено на то, есть, просто, чтобы вовлечь граждан наших подавать проекты и принять участие в голосовании. Данный проект решения выносился два раза на бюджетную комиссию. Мы пересмотрели все предложения, скорее всего, учили все предложения, которые были нам направлены, и замечания. Поэтому 2016 год, скажем так, будет пилотным годом по принятию вот такого рода проектов, поскольку мы немного вылазим за нормы, которые должны быть при формировании бюджетного года, скажем так, но в виде исключения в этом году проекты будут приниматься до 30 августа. Скажу еще следующее, что бюджет участия пришел к нам в Украину в конце 2014 года а, благодаря а, украинско-польской фундации Пауси, которая, а, так это, поляки у себя такие нововведения уже величились с 2012 года. Первыми городами, которые в Украине были, это Чернигов, Полтава и Ивано-Франковск данное положение и программы работы 2015 года. Также в 2015 году еще присоединился ряд городов, которые вовлекают граждан, скажем так, участие, принятие участия в проектах. Это и город Сумы, и Кривой Рог, и Запорожье буквально в ноябре прошлого года приняли, скажем так, Поэтому мы считаем своим э, долгом э, дать возможность гражданам, э, скажем так, это инструмент прямой демократии, принимать участие в распределении бюджета, который э, город сам же зарабатывает. Э, именно часть бюджета. Положение указано, что это 0,5% от доходной части без учета лишь бюджетных трансфертов э, с э, общего фонда. То есть это те деньги, которые город зарабатывает сам. Ориентировочно на 2017 год в программе заложено э, полмиллиона гривен. Это ориентировочная цифра. Э, думаю, что мы будем пересматривать саму программу, то есть по, с учетом плана, который будет, э, направление будет просчитывать, мы будем вносить коррективы по сумме. Цель, скажем так, которая э, нас... Э, мотивировала по принятию разработки такого рода положения и самой программы, это повысить уровень вовлеченности жителей в сам процесс бюджетного планирования вот, и распределения бюджетными деньгами. также э, реализацию проектов, скажем э, так, там территориальные громады, либо же это будут локальные э, проекты э, определенного какого-то района. Э, как, э, вовлечение в повышение уровня э, информированности о как проводится бюджетное планирование, как закладывается программа, как работает, э, в принципе, это, как закладываются мероприятия, как они финансируются. И это новые, скажем так, креативные идеи, которые можно реализовать, которые будут отличаться от тех мероприятий, которые реализуется непосредственно распорядниками ну, управлением ЖКХ и на журнальном Ну, если у есть вопросы, ну, можно На этот год запланировано сколько средств для петиции? На этот год запланировано всего лишь 3,5 тысячи. Это информационная э, кампания, скажем, бы, рекламная кампания для того, чтобы люди об этом узнали. Это и мы ну, предполагаем, будут ролики на ТВ, это будут листовки, это, возможно, будут рекорды, это публикация СМИ в газетах. Вот, рекламные э, материалы есть бесплатные, как я сказал, которые э, бесплатные Самые материалы, которые работала украинская польская фундация Пауси. Мы их может, немножко адаптируем под свой э, вариант, укажем сроки и э, когда подаются проекты и как. Для нашего города вообще новая инновация Это опыт пришел, я так понимаю, с Запада. Впервые в истории, 1980, если ошибаясь пятый год или 2006 год. Это впервые протипоцентурный бюджет был принят в бразильском, городе. в бразильском городе. После этого подключились другие страны, в том числе Канада, ну и города Украины вы слышали, какие совета Полтавы. У них эта система работает. У них выделяется примерно 900 тысяч. Но ну, бюджет Полтавы гораздо больше руководства, поэтому наши 500 тысяч достаточно приличная сумма для того, чтобы граждане могли определиться, куда эти деньги потратить. И эти деньги могут быть потрачены для благоустройства конкретного двора, для благоустройства улицы какой-то, для освещения и так далее, и так далее. То есть это деньги, которые остаются в городе. Давайте. Мы долго думали, но приняли решение голосовать, могут люди как простым письменным голосованием, так и по процедуре электронной онлайн голосования.